Всем привет! С вами Диппер Ван с камеры. И я победил улей. Это круто. И сейчас мы будем. И сейчас мы будем с ней говорить. Извини, что дралась с тобой, мой дорогой медведь. Я не была с тобой там кернел. Влиял на мой разум. Сидя по всему кернел взор. Вался, ударившись об улей, пути вниз на сюда. Улья больше нет, но теперь, когда я свободна,
я закрою вам парику фиолетового меда и восстановлю мир в своем королевстве. Спасибо, что спас меня, барон. Спасибо, что спас всех несобратья ли нам медвежью деревня. Окей, а круто. Офигеть. Блин, закрыли. Блин, какой он хорошо. Так, все. Вот. Четыре. Это место определенно слишком жаркое для меня. Ты бы не сказал спасибо, что я тебя забыл. Это мой первый раз в реке, чувствую себя здесь. Ты бы сказал бы, что спасибо. Воздух здесь определенно холоднее, чем в пустыне. Но я тебе тоже бы сказал, что ты хороший. Я никогда не видел травы настолько зеленых. Блин, ты бы сказал бы спасибо. О, вот чего. Так много новых клиентов. Стонгс. У кого скелет прочнее? Анс, панцире. Спасибо тебе. Какой прекрасный магазин. Я тебя уважаю. Ты хороший, мне нравится. Тебя пригласили на вечеринку бесплатно. Ну, в смысле? Да, конечно. Так, интересно, где настоящая королева пчел? Ты что, дурак, что ли? Вон она. Мой дурак. Я не доверяю этому ученому. Молодец, я тебя поддерживаю. Я тоже не доверяю. Слышь ты, понял ты меня? Сейчас я переоденусь. Я что, нельзя переодеться? Чтобы подняться сюда. Обожжен.
Это очень минус стороны пчел устроить эту вечеринку, но она не вернет мой дом, что они уничтожат. Не хочешь сказать здравствуйте? В этом месте нет ни снега, ни вода. Что такое? Да и что? Мне так жаль, что мы рано людей не просто следовали приказам. Блин, я не человек. Я рад, что вылез из-под своего панциря. Ой, да блин. Хочешь хорошего сказать? Нубик какой-то. Вот ты чё, нубик, скажешь? Спасибо тебе, что спас меня из пещеры проблемы. А, нет, ты не нубик. Цвета везде. Цвета везде. Ой, да какой-то такой. Так, с тобой мы сможем. Это место красивое. Ты что скажешь? Интересно, где настоящий король? Вечеринку для тебя.
вечеринка там. Вот, кстати, я с тобой не пойду. А уч мне конфетки. Глаз попал. Это больно. Да что вы говорите, попал. Ой-ой-ой. Ну все, пошлите на вечеринку. Я заколбал. Так. В смысле, где вечеринка? Я всего лишь за колбасой сходил. Тут у меня ушли. Ладно.
Ладно, пошли. Ушли. Даже забыли. Ой, и даже не подумали, что я туда опять пойду. Ну. Это жалко, что ушли, Таня. А ты, кстати, куда ушел? Я же тут живу. С вами был Диперманс Камера. Всем пока.